Вот дуальность, она нас и лишает возможности чувствовать энергию жизни, да, реализовываться. Потому что Ёб твою мать! Нельзя вообще ездить. Как? Ты вот... Смотри, смотри, что это? Что творится? Что-то они... Блин, сейчас они вот этого... Да иди ты, блин! Да едь уже! Блядь! Вот урод, блядь! И клуб веселых и находчивых мы начинаем. Смотри, что творится. Ебался, блядь! Сделать, а не перегруз получить. Поэтому выкидывайте на время все ненужные мысли усилием воли. Держи. О! Ёб твою мать! Это ложь, кто прав, кто виноват, не разберешь. А пятая причина — это боль от того, что умерла любовь. Ух ты!
Зашибись. Есть, блин. Оба, ушел. Есть, блин. Эх и дурачье. Баран, блин. Накопительной части пенсии. Thank you.